Всем привет, ребята! Сегодня покажу вам, как проходит наш вечер, мой вечер с 3 реborнами. Сейчас у нас дневной сон, ну, по крайней мере, у кого-то он продолжается, у кого-то он уже закончился. Тут Мирочка уже ворочается, просыпается. Здесь Мелисса. Мелисочка играет в стульчике. Вот. Мелисса, кто не знал, это девочка моей мамы. Вот. Сейчас расскажу, почему она со мной. Вот там вот Даша. Вот. Сейчас спит тут. Упросила меня, чтобы поспала здесь. Эта кроватка вам видится впервые. В других видео, в каком-нибудь из следующих видео расскажу вам про эту кроватку все. Вот. Медведь в ногах. И лежит, развалилась. Вот. В общем, мы неожиданно все заболели. Ну как все? Дети все здоровы. Я заболела. И моя мама заболела. Вот. Мой папа тоже здоров. Все остальные деточки здоровы. Вот. Поэтому сегодня Даша в садик не пошла, чтобы других не заражать. Я вообще не понимаю тех людей, которые отправляют своих детей больными в садик, и им же хуже. И в садике там потом все будут болеть, заразу разносить. Поэтому все сидим дома, никуда не ходим. Можно сказать, на карантине таком маленьком. В общем, сегодня покажу, как пройдет наш вечерок. Ну, я просто не могу, она так мило спит. В общем, сейчас вы видите вот эту простынку. Мне надо ей заправить родительскую кровать. Это мы сейчас в комнате моих родителей. Решила положить их тут, потому что моя мама решила прилечь, пошла в мою комнату. Там прилегла поспать, потому что она заболела, и ей что-то плохо. Вот. Поэтому мы переложились сюда. Ребята, вот эта вот кроватка, у нее очень такая интересная история. Она еще недоделанная. Здесь мы будем делать постельное белье, будем делать такой вот балдахинчик красивый. Вот, будет такая красивая кроватка стоять в родительской комнате. Вот такой вот старый подматрасник мы взяли, из него мы сделаем матрас в эту кроватку. Чуть-чуть позже я выложу видео о истории этой кроватки, как она выглядела до такого состояния. Это еще не конечный этап, это что-то вроде серединки. То есть это этап середина. Эту кроватку мама очень хочет преобразить. Для этого специально она купила ткань. Называется эта ткань штапель. Она очень мягкая. Очень мягенькая. Из нее получится очень крутое, классное белье постельное. Также все будет в рюшечках, с рюшечками. Вот. Кружева пока мама ищет. Очень мягкая ткань. Такого молочного цвета. Вот. И из этой ткани мама сошьет постельное белье в эту кроватку. Смотрите, кто это тут с Мелиссой играет. Вот. Я застелила кровать. Там уже Даша начинает ворочаться. Сейчас проснется. И будем заниматься нашими домашними делами. Вот.
Пускай она просыпается, я пойду себе чай заварю тепленький пока. Вот. Заварила я себе чай в термос. О, Даша! Ты что меня так пугаешь? Не надо так делать. Ты сейчас упадешь. Аккуратно. Тихонечко, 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 тихонечко. Аккуратно. Давай. Ты что, ты сейчас головой ударишься? Будет бубо. Понимаешь? Бубо сильная будет. Да? Блин, надо другой включить. Так. Бубо будет сильно. Да, понимаю. Даша у нас стала разговорчива более на камеру. То она стеснялась. Теперь вроде бы более разговорчива. Хорошо, ты меня поняла? Не нужно на бортик кроватки облокачиваться. То ты упадешь и будет бобо. Не хватало нам еще. Ой, будешь чаек тепленький? Чаек заварила. Да, буду. Давай. Сейчас я аккуратно его открою. Так. Все, открыла. Такой вот термос с трубочкой. На, держи. Держи. Всё. Давай, сейчас я тоже попью. Ты больше не будешь? Нет. Дай мне медика. Медведика? Ты имела в виду? Медика, да. Нашего медведика называют медик. Ты кто? Это медик. Что, не помню истории? Медик это. Помню. Давай вставать. Я скоро буду стирку закладывать. Ты будешь со мной? Да, буду. Тогда давай вставать. Сейчас положим девочек на диван, включим мультики и пойдем с тобой стирку ложить, да? Ага, пойдем. Давай я пошла девочек положу. Медик, иди сюда. Медик, непослушный медик. Че ты плачешь? Я могу медика достать. На твоего медика. Не плачь, пожалуйста. На, держи. Ой, держи медика. Все. Ну, я готова идти стирать. Все, ты готова идти? Угу. Все, давай, я тебе дверь открытой оставляю. А ты иди. Мы тебя с девочками ждем на диване. Включаем девчонкам мультики. Даш, пойдем. Кстати, зайди в туалет. То ты давно в туалет не ходила, хорошо? Я пока пойду разберу корзину. Не могу открыть. Мама, помоги мне. Что такое? Ты открыть не можешь? Ну давай. Все, спустила? Молодец. Все, теперь пошли. Так, вот мы с Дашей пришли в котельную. Посадила Дашу на стиральную машинку. Сейчас, подожди, я разберу корзину, выложу все из корзины. В ванной после уборки оставила Ленор. Сейчас пойду его заберу. Все, Ленор. Даша, ты что там делаешь? Ты что? А ну-ка, вылезай. Я тут спряталась в домике. Ты, блин, домик мой. Это домик для грязного белья. Поэтому, пожалуйста, лучше садись. Ты туда залезла. Мам, ну посади меня туда, я поиграю. Сейчас. Ку-ку, привет. Закладываем в нашу стиральную машину. Да, Даш? Давай подвину тебе ближе. Ты же у нас любишь тут на все это дело смотреть. Так. Теперь закрываем хорошенько.
включаем. Ой, включаем или... Выбираем повседневная стирка. Дальше я беру порошок. Оп. Открываем эту штучку. Берем немножечко порошочка. Столько. Засыпаем. Так, и теперь еще остался линор. Заливаем. Закрываем. Тут тоже закрываем. И запускаем. Ну все. Теперь все будет стираться, да, Даша? Ну что, Даша, интересно? Интересно. В общем, Даша сидит и смотрит, как стирается белье в машине. Не нужны никакие мультики моему ребенку. Ему нужна стиральная машинка, да? Ну все, давай смотри пока. Я пошла заниматься другими делами. В общем, следующее наше дело. Мы приготовим салат с крабовыми палочками. И сейчас я посадила сюда Дашу. Сейчас включу ей мультики. Вообще у нас как-то странно. Девочки смотрят там мультики, Даша смотрит тут. Но просто она захотела со мной. Вот, поэтому сейчас я ей включу какие-нибудь мультики интересные. И сама буду готовить салат. Сейчас я буквально на 2 минуточки положила крабовые палочки в кипяченую воду. Буквально чуть-чуть, и они уже будут готовы. В общем, ребят, крабовые палочки сварились. Кстати, салат с крабовыми палочками является диетическим салатом, так что если вы хотите похудеть, то вот, пожалуйста, приготовьте себе. Так, у нас есть 3 яйца. 12 крабовых палочек, банка сладкой кукурузы. Также нам понадобится чайная ложка для того, чтобы накладывать кукурузу. Для перемешки салата большая ложка столовая. Даже да, я прикручу. Это как это? А то слишком громко вообще как-то. Так, также у нас есть майонез. Нож. Кстати, будьте очень аккуратны с ножом. И специальная досточка для того, чтобы резать это все дело. Ну и, конечно же, емкость, в которой мы будем накладывать салат. У меня вот такая вот. И сейчас я все буду это дело крошить. Это последнее было яйцо, я его покрошила. Так, теперь кукурузку высыпаем. Кукуруза вкусная. Эля, как всегда, не удержалась и попробовала. Я думаю, вы тоже так делаете, потому что так делают многие. Все, банка пуста. Теперь берем крабовые палочки. Вкусно пахнут. Короче, вот так вот мы нарезаем наши крабовые палочки. Тоже вкусные. Все, я уже есть хочу. Так. И высыпаем. Теперь мы будем в салат добавлять майонез вот такой. Сейчас мы его откроем. Так. И
Наливаем, ну, примерно 2 столовые ложки. Давай. Сейчас мне просто неудобно сидя. Так. Все. Достаточно. И теперь нужно хорошо это все дело перемешать. У нас, правда, дома не оказалось огурца, поэтому салат без огурца. Берем теперь большую столовую ложку и все это дело перемешиваем. О, киса. Киса Ребята, кушает да салат. вы посмотрите! Ах ты ж зараза! Я вышла только на пару секунд. Она уже в тарелке лазит. Даша, а ты куда смотришь? Поругала бы ее. Сидит мультики смотрит. Сейчас я погрела себе такие вот отбивнушки, положила салатика и положу чуть-чуть салатика Даше. Она первый раз попробует этот салатик. Буквально ложечку. Так, смотри, Даша, салатик вкусный. Держи вилочку. Ой, куда? Не балуйся. Давай, оп, садись. Хорошо. Вот так, садись. Держи. Вилку. Молодец. Сейчас я попробую. Даша, Ой, бух. что ты балуешься? Зачем ты вилку бросила? Чего ты? Ты распсиховалась. Ну-ка, давай садись. Крепко. Давай. Только, пожалуйста, не надо кидать ничего, ладно? Держи вилочку хорошо в ручках. Давай. Даша. Баловный ребенок. Давай. Учимся есть вилкой. Давай, держи крепко вилочку. Сначала я вообще должна сама салат попробовать. Очень вкусно. Советую. Вкусный салат. В общем, ребята, Даше салатик понравился. Мы тут старались научиться есть вилкой, но, кажется, еще нам рано, потому что Даша никак не хотела вилкой что-то брать, она просто ее так мотыляла. Поэтому я ее сама накормила, ей салатик очень понравился, она с удовольствием его покушала. Ну а на этом, ребята, у меня сегодня все. Спасибо вам за просмотр. Не забывайте ставить лайки и подписываться на мой канал. И всем пока-пока. Даша, помаши пока-пока всем. Пока-пока!